Блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя! Блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя! Блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя! Ангел во плоти явилась Иси на земли, Матрона блаженная, исполняющий волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте телес не бысть, но Господь, умудряй слепцы и любяй праведные, просвети духовней очи Твои, да послужишь и людям, и дела Божия явятся через Тебе. Мы же с любовью вопием Ти, таковая. Радуйся, владычество Богом избранная, радуйся благодатью Духа Святого от пелена синемая. Радуйся даром чудес из младого обогащенная, радуйся премудрости от Бога свыше исполненная, радуйся мысленным очим о волю Божию прозирающая, радуйся слепослующих ума мудрецов века сего посрамляющая, радуйся души заблудших Богу приводящая, радуйся скорби и печали утоляющая, радуйся праведная Мати Матрона, теплая у нас Богу молитвенница.
Царице Матроне, слепоту и немощь телесную, очищению духовному от Бога приявшая, дар прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем небесным от Господа украсилася еси. Сего ради мы благодарне венец похвальный приносим тебе вопиюще. Радуйся, праведная мать Матрона, теплая у нас к Богу. Святей, праведней, блаженней Матроне, помолимся. Святая, блаженная Мати Матрона, моли Бога нас. О, блаженная Мати Матрона, душею на небеси, пред престолом Божиим предстоящий, телом же на земли почивающий, и данную ти свыше благодатью различные чудеса источающий, призри ныне милостивным твоим оком на ны грешные, в скорбях, болезнях и греховных искушениях дни своя иждивающая, утешены отчаянные, исцели недуги наши лютые, от Бога нам по грехам нашим попущаемые, избави нас от многих бед и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа, простите нам вся наша согрешения, беззакония и грехопадения. Ими же мы от юности нашей, даже до настоящего дня и часа согрешихом, да твоими молитвами, получивши благодать и велию милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Sure.